Siddhant Saraswati Vijayate Gauriya Goshthipati Bande Guru Padadvandam Bhakta Binda Samannitam Sri Chaitanya Prabhum Bande Nityananda Sahoditam Si Nanda Nanda Nanga Vande Radhika Charano Dayam Gopijano Samayuktam Bindavanam Manoharam Vansha Kalpataru Vashyaki Pasindu Bhavacha Patitanang Pavane Bhavishnavibhyo Namo Namaha Mukham Karoti Vachalang Pangung Lang Haitigirim Yat ki patam hang bandi parma anandu madhavam. Brindavai tulsidevai piyavai keshava sacha. Shna bhakti pade devi sattvatvai namo namaha. Narayana namaskritta naranchaiva narottamam. Devim saraswatim vyasam tato jayo mudira. Sankirtane Krishna Kathopadeshe Gauriya Patrasya Prakasanecha Sadhanurakta Guru Bhakti Yukta Bhakti Pramodaksha Jagod Varuna Deyam Sada Paribhavagnam Abhishtadoham Tethas Padam Siva Virinchinutam Saranyam Bhittatiham panodapal bhavad diputam bande mahapurushate charunar vindam jyat pada pallavana kachanda mani chataya vispurjitakim apigavavadu shuadarshi purnanuragra sasagra saramurti saradhikamai kada kipam kuros Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sivasadi Gaura Bhakta Binda Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sivasadi Gaura Bhakta Binda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare. Ajanulam mita bhujo kanuka bodato, Sankirtanay kapitaro kamala yutaksho, Visham baru dijabaru jugodhar mapalo, Bande jagat priyakaro. Karuna Bhataru Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Namami Gange Tava Pad Pankajam Sura surair vandito dibharupam Bhuktin cha muktin cha dada sinitam Bhavan rupe na sada naranam Ganga taranga ramaniya jata kalapam Gauri nirantara vibhushi tabam bhagam Narayano Priyamanango Mada Puharam Varanasi Purapati Bhajavi Sanatham Vagisha Jusha Vadane Lakshmi Jasya Chavakshasi Jasya Astihide Sambhid Pam Nishingamaham Bhaji Hare Krishna Hare Krishna Krishna, Krishna, Hare, Hare, Hare Ram, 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 Hare.
Nigama kalpataru galitam phalam sukham khati dravo amrita sangitam pivato bhagavatam rasamalayam mohuraho rasika bhuvibhavuka Nigama kalpataru galitam phalam sukham khati amrita dava sangitam pivato bhagavatam rasamalayam mohuraho rasika bhuvibhavuka Гаудия Гоштхипати, Ши Шрила Бхакти Сидданта Сарасвати Госвами Такур Прабхупада, Парамахамса Джагадгуру сказал, компромиссы, они запрещены в Гаудия Бхаджане. То есть не разрешено пытаться, ну, то есть, чтобы закрывать глаза на что-то, то есть пытаться привести все к такому гармонии, ну, то есть идти на компромисс между плохим и хорошим. Те, кто так поступают, они, у них они обилась. Если нет материальных желаний, то и не возникнет никогда это вдохновение, ну, то есть совсем, то есть все стерпеть. То есть, предположим, я хочу адаптироваться к сахаджиям, чтобы получить лабу пуджа прати, что они мне предложат гирлянду, они меня будут уважать. И по этой причине я собираюсь, ну, с ними, к ним адаптироваться. Ну, нет проблем никаких, мы все вайшнавы. Ну, вы не знаете, что вот эта вот адаптация, то есть с кем вы адаптируетесь, то есть с кем вы идете на компромисс, вы несомненно, отдадите что-то хорошее и примите что-то плохое. Так работает компромисс. То есть тот человек, с кем вы идете на компромисс, он вам даст что-то плохое, а вы оставите ему что-то хорошее. Чистые гуру вайшнавы, они никогда не соглашаются на компромиссы, они предпочитают умереть. Они не хотят терпеть всего вот эти вот отклонения. Те, кто возвышенные преданные и возвышенные, я не имею в виду здесь известные. Может быть, кто-то очень популярен, но у него нет ничего. Бхактивалтирта Госвами Махарадж, он постоянно говорил, что если конечная цель не достигнута, то тогда все равно нулю. Публика может на кого-то подписаться. Люди, они глупцы. Но чистые преданные, возвышенные преданные, те, кто являются истинными преданными, и неважно, известные это личности или нет, даже демон может стать известным. То есть это не так важно, известен ли преданный или нет. Таким образом, смотрите, чистые преданные, возвышенные преданные, они могут осознать все. Вы только произнесете одно слово. Вы только скажете одно предложение нашей матери. Они сейчас у вас есть разные кастрюли современные для готовки. А раньше наши матери, они трогали рис и проверяли, готов ли он или нет. Но сейчас все, за полчаса все готово. Но в те времена так не работало, то есть и наша гуру Варга приводила такой пример, то есть нужно посмотреть, рис приготовился или нет, то есть нужно на него надавить. Подобным образом, те, кто в Шротапанте, кто следует гуру Парампаре, те, кто как огонь проповедует, когда они услышат одну фразу вашу или чью-то,
они сразу поймут это слово материальное. Они вас, на вас посмотрят и поймут сразу, это материалист. То есть посмотрят на ваши поступки, на ваши слова. Но когда вы, может, возможно, вы не верите в это, но когда вы подниметесь над этот, на этот уровень, вы сами поймете, что это возможно. И Чайтанья Махапрабху, он никогда не спускался на компромиссы. «О, ничего страшного, окей, он там кто-то плохо поступил, но не, ладно, не проблема». Махапрабху даже не дал милость своей собственной матери. «Сачима, какие проблемы? Это же твоя мать, моя мать, и что из этого? Но что же она сделала? Что же она натворила?» Она совершила оскорбление лотосных стоп Адвайта-ачарьи. Адвайта-ачарьи — это невозможно. Это невозможно. Мы не можем такое себе представить даже во сне. Конечно же, она совершила апарадхи. И что же она такого сделала? Она ничего плохого не сделала. Когда старший сын Сачиматы, благодаря общению с Адвайта Асвами, он оставил дом, он решил принять саньясу, потому что жизнь, она нестабильная. В любой момент можно оставить тело. И он, в общем, принял саньясу и ушел из дома. И это случилось благодаря общению с Адвайта Госвами. Он оставил дом, принял саньясу и оставил дом. Окей, он ушел. Отец и мать, они очень расстроились, и маленький мальчик Нимай, он стал успокаивать мать и отца. «Я же у вас есть, я буду вам служить, у вас не будет никаких проблем, смотрите, так же здорово, старший брат принял саньясу». Если кто-то в вашей семье принимает саньясу настоящую, не так, как в настоящее время люди принимают, берут просто данду и одевают шафран. То есть люди в наши дни, они даже не понимают смысл саньясы. И, может быть, они, послушав вот эти мои слова, они разозлятся. Но на самом деле это так и есть. Они даже, у них нет идеи, то есть нет представлений, что такое саньяса. Они принимают саньясу, чтобы получить лаба пуджа пратишту. Но такой саньяс — это не саньяс. Саньяс — что означает саньяс? Если вы разбираетесь в грамматике санскрита или в грамматике бенгали, то вы увидите, что это означает сат плюс няс. Сат означает, что означает сат? Ом тат сат. То, что ом, это парабрахма, он тад васту, и он сат. Ом, он сат. Ом тат сат. И няс значит, что я предаюсь, я предлагаю самого себя, я подношу самого себя твоим лотосным стопам. Это означает, что я клянусь, что с настоящего момента все мое существование будет посвящено служению тебе, а не что-то другое. Моя жизнь с сегодняшнего дня будет полностью посвящена твоим лотосным стопам, то есть твоему служению. Каким образом? Посредством слов, посредством... то есть я буду служить тебе телом, словами и умом. И все, что мне принадлежит, все будет посвящено тебе. Тело и все, что с ним связано. То есть это называется саньяс, истинный саньяс. То есть и в таком случае мы можем назвать Шриваса Пандита самым возвышенным саньяси. Потому что он даже не расстроился, когда умер его единственный ребенок, его единственный сын. Он не стал плакать. То есть настоящее значение саньяса, оно таково, что Шривас Пандит, он саньяси, Гададар Пандита, он саньяси, Вишнуприя, она саньяси, Радарани, она самая наивозвышенная саньяси.
А Гуранга, он и есть Радарани, он тоже самый великий саньяси. То есть те, кто полностью посвятили свою жизнь лотосным стопам гуру Вайшнавов, Бхагавана, то есть автоматически Сидданта является на их языке. Я не хочу ни с кем ругаться. Вы мне верьте или не верьте, у меня нет времени на то, чтобы ругаться с кем-то. Но тем не менее, я обязан об этом всем говорить, потому что если я не буду об этом говорить, то я буду наказан за то, что я утаил абсолютную истину. Ваше письмо, то есть то, что ваши произведения литературные, ваши слова, ваше поведение, оно все покажет, что у вас внутри, и неважно, какие одежды вы носите. И я обязан говорить об абсолютной истине. Я обязан это делать. Какие проблемы были у Сачиматы? Ее старший сын оставил дом. И она немножко была в депрессии. Но, конечно же, это была не материальная депрессия, потому что ее сын — это Верховный Господь, Джаганат Мишра. А сын Джаганат Мишри — это Верховный Господь. Но когда мальчик, маленький мальчик, он начал постепенно меняться, Сачимата, она обратила на это внимание. О, благодаря общению с Адвейтой Госвами он стал меняться. Наверное, он тоже потом нас оставит. Мой старший сын ушел, и младший сын тоже как-то себя ведет странно. То есть она просто в уме подумала. Что же, мой старший сын, благодаря общению с этим Адвейтой, оставил дом. И младший сын тоже готовится к оставлению семейной жизни. Он никакой не Адвейта, он, наверное, Двейта. У него дуальная концепция в сердце. Она всего лишь сказала, он должен понимать мои страдания. Его зовут Адвейта, но на самом деле он Двейта. И это был ее аппарат. И тогда Гуранга Махапрабху, когда Махапрабху, он проявил свою Ишварабаву, когда он сел на сингасан, взял шалограммы в свои руки, и он выразил настроение Бхагавана. Махапрабху, он раздал милость всем и каждому. Но он не дал милости Сачимате, не пролил на нее свою милость. И тогда преданные спросили, а почему ты не дал прему своей матери? И он ответил, она совершила оскорбление лотосный стоп Адвейта Госвами. И Адвейта Госвами, когда он это услышал, он просто упал в обморок. Как я могу такое слушать? Сачимата — это мать моего Иштадевуты, моего Ишвары. Тогда он потерял сознание. Сачимата воспользовалась случаем, она дотронулась до его лотосных стоп и поместила пыль с его лотосных стоп себе на голову, и тогда ее аппарат был прощен. Этот вопрос, он очень такой деликатный. Бхагаван, он нас учит, наказывая свою собственную мать. Это таково правило. Бхагаван, когда наказывает своего преданного, он тем самым обучает других. Потом впоследствии также и Мукунда не получил милость. И все спрашивать начали, ты раздал всем свою милость, а Мукунде ты на Мукунду ты не пролил свою милость. И тогда Махапрабху сказал, он Карджатия. Он со всеми общается и всем поддакивает йогам, гьяни. Как из Панджаби. В Панджабе они хорошие люди, я их не критикую. Но они меня любят, но они злятся, когда я такое о них говорю. Они глупые. Когда Бхарати Махарадж говорил Харикатху, они все так радовались, все приветствовали. Я говорил Харикатху, и они тоже приветствовали, радовались. А потом какой-то Маявади тоже там дал
о чем-то поговорил, и тоже им все понравилось, и они тоже начали хлопать в ладоши. То есть пунджаби, они не понимают вот это вот чисто путь чистой преданности. Я вам не рекомендую совершать яма-киртан, потому что вы не находитесь на этом уровне. Сначала вам нужно добраться до этого уровня, но когда кто-то по милости Гуруварги совершает этот киртан, то это хорошо. Но, в общем, был там один киртан. Они пели, в общем, пунджаби, они пели киртана, а Махапрабху, который не мог выносить разлуку с Кришной, который был там в предобморочном состоянии, плакал. Они пели этот киртан, веселясь. И в таком, но это же киртан, там столько много страданий в нем, но они его так пели, что если кто-то со стороны посмотрит, казалось, что какой-то праздник был. То есть они не понимают. И, в общем, Мукунда, он не получил прему. И Махапрабху сказал: ты всегда ко всем адаптируешься, входишь в любые там организации и всегда там с ними дружбу заводишь. Но преданные стали настаивать Махапрабху: но пролей свою милость на него. И тогда Махапрабху сказал: я дам ему милость через один крор жизни. И Мукунда затанцевал. И Махапрабху спросил: а почему Мукунда затанцевал? Ну, потому что ты сказал, что через крор жизни ты дашь ему свою милость. А, у него такая твердая вера. Тогда позовите его. Крор жизни уже закончился. И целый крор жизни может пройти за одну секунду. И это в силе, ну, то есть Бхагаван может такие вещи делать. И он также может поместить крор жизни в одну секунду и сделать крор жизни одной секунды. Вы можете сказать: а почему Прабхупада приглашал всяких разных личностей известных? Но это были не компромиссы. Когда Прабхупада приглашал каких-то известных людей, он пытался им помочь, чтобы они развили понимание. И другая причина, по которой Прабхупада это делал, то есть чтобы привлечь обычных людей, потому что когда приходили известные люди, все были сразу заинтересованы прийти послушать Харикатху, посмотреть на известную личность. Прабхупада за всю свою жизнь он никогда не спустился на компромисс с непреданностью. Даже там был Раджа Мунинда Чандра, он пригласил Вимала Прасаду на Харикатху. Прабхупада отправился туда местным поездом. И в итоге он поселился во дворце у этого Раджа Мунинда Чандра. И у них были хорошие отношения. Но когда саба началась, Прабхупаду попросили сказать что-то о совершенной милости Гауранги. И после того, как Прабхупада прочитал вандану, Прабхупада начал... То есть он говорил одну или две минуты, и тотчас сахаджи, они забунтовались, сказали: остановись, мы не хотим это слушать. Прабхупада, он всего лишь 5 минут где-то разговаривал, и они сразу взбунтовались: остановись, мы не хотим это слушать. И вот таково наше положение, когда кто-то говорит об абсолютной истине, мы не хотим слушать. У тебя нет никакого этикета, ты ничего не знаешь, у тебя нет тринадапи. Потому что ты говоришь об абсолютной истине, поэтому ты не тринадапи. Но когда ты говоришь о какой-то фальши, тогда ты тринадапи. И таким образом Прабхупада, он поднялся, покинул саву и отправился в свой баджан-кутир. И он в течение 3 дней, он даже не принял каплю воды, что уж говорить о прасаде. Раджа Мунинда Чандра, он не знал этого.
ему Раджа Мунинра Чандра отправлял ему всегда на золотой тарелке огромное количество просада. Но Раджа Мунинра Чандра, он не знал, что Прабхупада не принимал даже воды. И по пришествии трех дней Прабхупада решил вернуться в Майяпур, то есть он сел на поезд на местный. И тогда короля его информировали, что Прабхупада, он постился три дня. Но я же ему давал просад. Не, он ничего не принял. Почему? Потому что ему не дали возможность говорить об абсолютной истине. Тогда король, он ринулся к поезду. «Прости меня, пожалуйста». И Прабхупада ответил: «Смотри, я не могу ничего принять от тебя, если ты не примешь ничего от меня. Если ты не принимаешь ничего от меня, тогда я не могу принять ничего от тебя». И таково правило. Поэтому построить баджан, сконструировать духовную жизнь — это очень сложно. И я с вами не шучу. Жизнь за жизнью вы можете пытаться это сделать. И каким-то образом, по милости Нитьянанды и Гуру Варги, вы можете получить бхакти и оставить этот материальный мир, прервать все связи с этим материальным миром. Смотрите, Шобари Муни, он совершал тапасию 60 тысяч лет. А под водой он совершал эту тапасию. И его тапасия была разрушена за долю секунды, поэтому не выражайте вот этого настроения: «Я здесь совершил столько много служений». Бхагаван, конечно же, вас может защитить, но я вам объясняю, что Шобари Муни, он совершал тапасию 60 тысяч лет, и все его могущество, оно уплыло из-за камы. Всю силу он потерял, потому что у него он развил каму, желание, и он все потерял, и он просто сошел с ума. Посмотрите на случай Джаджати, Яяти. То есть все бессмысленно. Сейчас я понимаю, почему Прабхупада, он постоянно повторял: «Не ходите туда, не слушайте там харикату киртан». Почему? Прабхупада, наверное, он завидует. Нет. Прабхупада хотел спасти. Прабхупада хотел спасти нас, но мы думаем, что Прабхупада, он завидует, ревнует. И однажды Прабхупада на берегах Радакунды говорил харикатху, и по окончании харикатхи одни преданные, они отправились к Сахаджия Бабаджи на Радакун. И Прабхупада закричал: «Не ходите туда, возвращайтесь, вы потеряетесь». Но тогда Сахаджия, они пришли к Прабхупаде целой группой, чтобы с ним ругаться. «Ты на самом деле Сахаджия, мы не Сахаджия, почему ты нас называешь Сахаджи?» И Прабхупада ответил: «Да, мы Сахаджи, но мы настоящие Сахаджи, мы следуем Сахадж-дарме, то, что естественно нашей душе. То есть мы настоящие Сахаджи, а мы апракрита Сахаджи, а вы пракрита Сахаджи, вы материальные Сахаджи, потому что вы адаптируетесь, вы идете на компромисс, вы спускаетесь на материальный уровень, то есть вы смешиваете хорошее с плохим, вы совершаете так называемый баджан, а потом совершаете общение с женщинами». Будьте терпеливы и почитайте литературу ачари, так называемых ачари. Вы поймете, когда вы станете зрелыми, вы сами увидите, что что-то здесь не так, что-то здесь неправильно. Вайшнавы, они обладают тремя качествами: шаралата, дирата и нирапекшата.
Шаралата — это простота, то есть все, что в сердце, то и на словах. Не то, что я делаю что-то, занимаюсь какой-то ерундой, а потом прихожу к вам и даю лекции. Ария, Гуранга Махапрабху, он меня сразу арестует. Гуранга Махапрабху, он присматривает за мной, он сразу же меня остановит. О, ты этим занимаешься, а потом лекции читаешь. Поэтому Ачаран, он очень важен. И вчера я вам уже объяснил. Ачаран означает настроение служения. И я вам прочитал шлоку из Ваю Пураны. Swayam acharati yasma acharyo steno kritina. What I say? Achi noti swastvartham achare sthapayati yogi. Swayam acharati yasma acharyo steno kritina. What do you mean? И что это значит? Здесь есть один очень важный момент. Тот, кто следует всем наставлениям шастр в своей жизни. Не только это, но и к тому же он и помогает другим принять ачаран. Будьте внимательны. Тот, кто принимает в собственной жизни все наставления шастры, но не помогает другим принять эти наставления, он не ачарья. Вишну Ваю Пурана говорит, там говорится, что тот, кто обладает таким могуществом, чтобы установить бхакти в вас, передать вам ачаран, он и есть ачарья. Маленькие мальчики, когда они приходят в общество, то есть общаются с вайшнавами, они становятся счастливыми. Вчера вы видели, маленький мальчик, он мне показал вот thumbs up, палец вверх. То есть он невинный мальчик, конечно же, он наслаждается, ему нравится это все. Он, то есть, не разыгрывает какой-то спектакль. И вот этот маленький мальчик, если он будет помещен в какие-то условия благоприятные, то он возвысится непременно. Есть какие-то признаки этого. То есть мне нужно принять ачаран Прабхупады. Даже если это невозможно, но тем не менее мы должны пробовать принимать ачаран Гуру Махараджа, Прабхупады. Это означает проповедь. То есть сколько людей за мной следуют, сколько у меня последователей, это не показатель того, что у меня внутри. То есть когда танцуют голые девушки, там собираются сотни тысяч людей, но это не означает, что это что-то важное. То есть это не показатель, сколько у ачарьи, у саду последователей, это не важно. Почему Бхагаван оставил Удаву в этом мире? Потому что Удава, он установлен в ачаране, и он настолько скромен, он считает себя бесполезным материалистом, и он говорит постоянно: «Спаси меня, у меня нет ни знания, ни здравого смысла». И Бхагаван отвечает: «Удава, о чем ты? Я не могу даже найти вторую такую личность, как ты, даже на райских планетах. Не могу найти такую личность, которая бы обладала твоими знаниями. А ты жалуешься: о, Майя, оставь меня в покое». Бхагаван сказал: «О чем ты говоришь, Удава? Я не могу найти даже одну такую личность на райских планетах, а ты жалуешься, что тебе нужно научить, как жить правильно». То есть более вы подниметесь наверх, более вы настолько скромными вы станете. Чем больше вы ваше положение, тем больше у вас скромности. И, в общем, Бхактивинода Такур, он пишет о вот этих вот трех признаках вайшнавы. Простота и по-настоящему разумные только вайшнавы. Политики, они могут быть разумными, умными на материальном плане. Но я никогда в жизни не встречал такую умную личность, как Прабхупада. И
Когда у вас есть желание лавы пуджи пратишты, вы можете разыграть спектакль, но это, то есть это не проявление вашей умности, ваших знаний, но вы хотите что-то доказать, но я могу показать себя таковыми умными, но на самом деле вы глупы, потому что Гора Кишордас Бабаджи Махарадж, он умен, Прабхупада, он умен, они умны воистину, Мадхава Госвами Махарадж. Они не ожидают славы, почести и признания. Вы неразумны, не умны, поэтому вы идете против Шудда Гуру Вайшнавов. Вы не умны, вы не в линии. Вот почему вы обязаны говорить таким образом, а иначе вы не можете произнести такие слова. Вы можете процитировать этот момент. Если какой-то ачарья, в соответствии с его собственным пониманием, он ачарья. Я могу потом вернуться к предыдущему моменту. То есть если какой-то ачарья говорит, я гуру всех американцев, чистый вайшнав может подумать, это же настолько дешевое заявление. Если кто-то из ачарьи говорит, я гуру Америки, это твое такое могущество, ты гуру Америки. Американцы, они глупцы, у них нет абсолютно никакого сознания. Если бы ты сказал, что я гуру браманов, тогда я мог бы выразить свое почтение и признание. Если ты гуру браманов, это очень важно. Но если ты говоришь, что ты гуру всех американцев, то есть это может доказать, насколько же ты падший. Вы не можете понять этого. Я знаю, что кому-то больно такое слушать, но если вы выйдете на нейтральный уровень, если вы постараетесь понять, о чем я говорю, у меня нет настроения, я не хочу никого критиковать. Я хочу спасти этих глупцов. Я обязан об этом говорить, но тем не менее они ругаются со мной. Мне говорят всегда, ты отправишься в ад за то, что ты говоришь об абсолютной истине. Да, я пойду в ад. Я отправлюсь туда непременно, и я готов к этому. Если во имя абсолютной истины мне придется попасть в ад, я готов к этому. Прабхупада, он говорит, чтобы исполнить приказ Гуру Варги, я готов отправиться в ад по контракту. И я думаю, насколько же все не имеет смысла. То есть как можно такие даже вещи говорить, если я правильно поняла? То есть если кто-то получил милость Гуру Варги, то есть как можно сказать такие слова? Как можно произнести такие слова? Но глупые люди, они думают, что они занимаются баджаном, но они полностью отклонены от правильного пути. Я знаю, что они меня не слушают, не готовы меня слушать, но я знаю, что когда в тот момент, когда я уже не буду на этой планете, через 10-15 лет, они поймут, что я имел в виду. Мы не заинтересованы в количестве обезьян, которых вы создаете, то есть сколько вы создали обезьян. Мы хотим увидеть, сколько вы сделали реализованных душ, осознанных душ, то есть скольким душам вы помогли осознать себя. То есть это сиддханта. Я не произвожу свою собственную сиддханту. Это сиддханта Гуру Варги. Чистый вайшнав, он никогда не считает количество своих последователей. Он считает количество созревших душ. То есть кто уже принял форму распустившегося цветка. О, в целом саду я нашел один распустившийся цветок, и этот цветок я могу предложить Бхагавану, только лишь один. Когда Прабхупада получил такую возможность,
Тысячи людей захотели принять прибежище у его лотосных стоп. Там было обсуждение, кто выше, браман или вайшнавы в Балигай. И после того, как Прабхупада, он там выступил со своей речью, то ему вот этот вот ответственный по совет сказал: «Тысячи человек хотят принять у тебя инициацию, но тебе нужно будет закрыть на что-то глаза, потому что кто-то из них, он курит, кто-то пьет чай. То есть если ты с этим смиришься, то вот тысячи у тебя сразу же сегодня же возьмут инициацию». Но они не пьют вино, но иногда курят. И Прабхупада, он ответил: «И мне, я не заинтересован даже принять одного единственного ученика среди них, то есть мне не нужны ученики». Но он мог бы принять, то есть за одну ночь он мог стать ачарьей 100 000 людей. За одну ночь он мог стать таким гуру. Тысячи людей были готовы принять его как гуру при условии, что он пойдет на этот компромисс, закроет на что-то глаза. Понять сиддханту — это очень сложно. Если вы не находитесь в нейтральном положении, если вы предвзяты, вы не сможете никогда совершать харибаджан. Даже Питама Бишна сказал, что вам придется оставить своего гуру. Если гуру начинает говорить какую-то ерунду, как сумасшедший, вам нужно его оставить. Питама Бишма — это один из 12 махаджанов. И он сказал: те, кто говорят ерунду, те, кто говорят что-то, что не имеет никакого дела к шастрам, то есть если вы не оставите такого Гурудева, то вам придется страдать. Таково правило. Нужно даже оставить Гурудева, если он говорит о каких-то материальных вещах. Кто хочет слушать материальные вещи? Кому интересно, сколько у кого денег и так далее? Люди, они идиоты. Я 3 раза повторяю это. Однажды в Америке было празднование после получения независимости, и президент Америки, не помню, кто именно, сказал, что 50% американцев, они глупцы, и тогда американцы, они забунтовались. Все присутствующие, это им не понравилось. И тогда Абрахам Линкольн или Вашингтон, он сказал: «Простите, извините, 50% американцев, они все мудрые». И тогда они стали хлопать. 50% мудрецов означает, что 50% глупцы. И вот такое положение у нас в духовной сфере. Если вы кому-то предложите ашрам и положение, или там просад и так далее, то вас сразу примут за возвышенного ачарью. Все жертвуют своей жизнью лотосным стопам Майадеви. Они жертвуют своей жизни лотосным стопам Майадеви. Они не знают, люди, они невинны. Те, кто жертвует своей жизнью вот таким, люди, они не понимают, что такое бхакти. И как я могу вам помочь отправиться в ад? Я не настолько жесток. Возможно, я говорю очень жестко. Но есть очень один важный момент по поводу Ачарья Шип, положение Ачарья. Удава, он полон. Кто примет Ачаран Махапрабху? Кто принимает Ачаран Махапрабху? И кто вам помогает адаптировать этот ачаран, это ачарья. То есть ачарья, он не может вас отклонить, ачарья никогда не может идти на компромисс. «А, ситуация такова, поэтому нам придется чем-то поступиться». Нет,
это не ачарья. То есть кто-то может стать лидером. Бхактивинода Тхакур пишет, когда кто-то говорит неправильную сиддханту, то ачарья, у него, это его обязанность исправить эту неправильную сиддханту. Если он не будет этого делать, то он не выполняет свои обязанности. Когда происходят какие-то раздоры, и если вам придется поучаствовать в этих раздорах, вам, то есть вам придется в этом участвовать. Возможно, у вас будут какие-то проблемы, может быть, с полицией, но вам, но если речь идет о Гауранге Махапрабху и о том, как удовлетворить Гурангу Махапрабху, то есть вам придется в этом всем участвовать. Кешу Мараш, он подал в суд на Сахаджи, то есть вы последователи Прабхупады, поэтому вам нужно следовать всем учениям Прабхупады, то есть не может быть тут никаких компромиссов. И тогда, когда уже было разбирательство в суде, то этим, ну, вот этим вот против вот этой вот группе так называемых преданных, им пришлось принять ачаран Прабхупады. Ну, насколько они уважают Прабхупаду, насколько они обладают верой в него, я не знаю. Это вот была группа так называемых преданных, которые после ухода Прабхупады отклонились от его учений. Поэтому Кешава Махарадж, он был вынужден судиться с ними. Когда ачарья принимает ачаран Махапрабху, и когда он помогает другим принять ачаран Махапрабху, это ачарья. А иначе он не ачарья. Поэтому даже после того, как кто-то занимается баджаном тысячи жизней, кто-то, например, совершает сахаджия баджан, вы можете добиться успеха за одну жизнь, если вы искренни, если вы мне обещаете, что вам, вы хотите заниматься баджаном, я вам обещаю, в этой жизни вы достигнете совершенства. Если вы будете слушать Сиддханту Вичар Прабхупады, нет никаких рисков, что вы упадете. Питама Бишма объясняет Гурудева, который отклонился, и от него нужно отказаться. И также много доказательств шастр. Те, кто говорят ошибочную сиддханту, те, кто слушают их, ачарья, который говорит что-то неправильное, и его последователи, все они отправятся в ад. Это Сиддханта Вичар. Время от времени я могу об этом говорить. И здесь мы видим, что Удава, он обладает полным пониманием. Перед тем, как Удава, до того, как Удава не знал о любви Кришны в Раджавасе, то есть он, у него было какое-то, ему чего-то не хватало, то есть это было ранее, но сейчас это уже Удава уже к этому моменту он уже съездил во Вриндаван. То есть Кришна отправил Удаву во Вриндаван, когда он приехал в Матуру. Но сейчас мы обсуждаем последние моменты пребывания Кришны на планете. Кришна, он практически уже оставил планету, то есть это был заключительные его игры. То есть и Удава, он заполнил все свои лакуны. То есть и Кришна, до этого он отправил Удаву во Вриндаван, чтобы утешить в Раджавасе, но никакое утешение невозможно в случае в Раджавасе. В материальном мире, если вы ищете каких-то утешений, то вы можете их найти. Но какого рода утешения, о каком утешении вы думаете, думая о случае в Раджавасе? Я думаю, что вы
сошли с ума, невозможно никакое утешение. Утешить в Раджавасе невозможно, потому что в Раджавасе они не хотят ни о чем слушать, кроме как о Кришне. Утешение можно дать, когда вы предлагаете какую-то альтернативу. Хорошо, например, когда я был мальчиком маленьким, я прочитал английскую книгу, которая называется «Домой ей принесли ее мертвого солдата». То есть муж женщины, он, в общем, в сражении погиб. То есть книжка называется «Home they brought her warrior dead». И то есть и принесли тело мужа домой, и там был маленький мальчик, и он не понимал, он не разбирался, что такое, не знал, что такое смерть. И когда девушке сказали, твой муж погиб в сражении, девушка, она превратилась в камень. Она не смогла даже заплакать. Она перестала разговаривать, она просто замерла, как камень. После того, как она услышала это сообщение, и маленький мальчик, он увидел отца, и он стал его приветствовать. Он был маленьким, он не понимал, что такое смерть. Но отец уже был мертв. И когда отца принесли, и положили его в доме, и все заплакали. Мальчик, он так и не понял, что происходит. А жена, она так и стояла замершая. И там была старая женщина, 80-85 лет. И она подумала, если сейчас жена не расплачется, у нее случится сердечный приступ. Каким-то образом мне нужно спровоцировать ее, чтобы она расплакалась. И тогда эта женщина, она была очень опытная, она взяла ребенка и положила матери его на колени. И тогда тут же мать, она расплакалась, потому что она вспомнила, что ей нужно будет заботиться о ребенке. Поэтому нет альтернативы для Враджаваси. В материальном мире возможно найти альтернативу, чтобы учешить. Смотри, у тебя есть сын, для него тебе нужно продолжать жить. Но в материальном мире каким-то образом вы можете найти утешение, какую-то замену, адаптацию. Утешение. Но во Вриндаване не существует замены, то есть там не существует утешения. Те, кто глупы, они пытаются утешить, но в Раджавасе они хотят только Кришну. Мы не хотим ни о чем слушать, мы не хотим ничего, кроме Кришны. Мы хотим только Кришну. Нам не нужна никакая альтернатива. Поэтому наш Нанда Махарадж, он расстроился, когда он послушал Удаву. Удава сказал, твой сын, он верховная личность Бога, он присутствует повсюду, и он даже здесь сейчас находится. Почему ты плачешь? Он верховный Господь. И тогда Нанда Махарадж ответил, Удава, я думал, что ты был, что ты умен. Но я сейчас обнаружил, что ты глупец. Я страдал, потому что я потерял своего сына. А сейчас ты мне принес такую новость плохую, что я не только потерял своего сына, но я еще и Бога потерял. И я просто превратился в уличного попрошайку таким образом. Яшодама, она не может принять никакую альтернативу Радарани, Гопи, Враджаваси. Никто не хотят ни о чем слушать. Единственное решение для них — это приведите и принесите нам Кришну.
где Кришна. То есть без Кришны они мертвые, практически мертвые тела. Они должны бы уже умереть к тому моменту. Гопи, они дают ответ в Гопи-гите. Мы живем только потому, что наш ум и наше тело, мы остаемся при жизни, мы должны были бы уже умереть. Но, Кришна, ты знаешь, почему мы до сих пор живы? По сей день мы живы. Ты знаешь, почему? Мы уже должны были давно умереть. Мы должны были бы уже давно умереть. Но мы до сих пор живы, потому что наше сердце, наш ум, они у тебя. Они находятся с тобой, а ты являешься всем. Жизнь — это ты. Ты — жизнь всей жизни. Ты — жизнь жизни. Кришна — это жизнь всей жизни. В Упанишадах мы находим эту шлоку. Такая интересная шлока. Кто может слушать об этом? Вам нужно поглотиться в слушание, и тогда вы получите это сокровище. Если вы будете находиться на поверхности океана, если вы будете смотреть на океан, находясь на земле, вы увидите, что там столько много волн, что океан он опасен. Вы будете бояться. Но если вы спуститесь вниз на дно океана, вы увидите, что там столько много сокровищ, жемчуг и так далее. Другое название океана — это Ратнакар. Ратнакар, вы не понимаете, это слово на санскрите. Ратнакар означает то есть там, где находятся все сокровища. Ратнакар — это место рождения сокровищ. На дне океана вы можете найти столько много драгоценностей. Гаудия Шастра Сиддханта — это океан. Вы сейчас находитесь на поверхности, вы стоите на земле и смотрите на волны. О, так много сиддханты, столько много волн. Вы можете испугаться. Но если вы спуститесь на глубину Сиддханта Сагара, тогда вы увидите, о, какая красота! Столько много сокровищ здесь, но сначала вы боитесь. Кришна отправил Удхава во Вриндаван. Почему? Чтобы Удхава научился у Враджаваси. Чтобы Удхава, он заполнил лакуну, то есть у него был, ему чего-то не хватало. Но Бхагаван, он, конечно же, не хотел то есть внешне Бхагаван, он отправил Удхаву для того, чтобы Удхава утешил Враджаваси, но утешения в случае Враджаваси не существует. То есть они хотят только Кришну, ничего иного. Я вам уже сказал. Я Бхагаван speaking. Тасмад Удхаво усриджа чоданам прати чоданам Прабхиттанча Нибриттанча Сатабьям Срутамевача. Мамекамева Саранам Атманам Сарвадехинам Яхи Сарватма Бхавена Майя Сахи Акуто Бхая. Whatever you are feeling inspiration to do, what not feeling, ты вдохновляешься что-то сделать или у тебя вдохновение чего-то не делать,
Бхагаван здесь имеет в виду, что тигры, они хотят мяса, крови. То есть Кришна здесь дает материальный пример. То есть Кришна говорит, что для тебя естественное. Но естественное, он не имеет в виду естественное для души, он имеет в виду естественное на материальном уровне, если я правильно поняла. Кришна, он учит Удаву, к чему бы у тебя не было влечения, что бы тебе нравилось или не нравилось, то есть что тебе хочется делать или что тебе не хочется делать, что тебе хочется слушать и что тебе не хочется, чего тебе не хочется слушать, ты оставь все это. Шрути, смрити, оставь все. Я тебе рекомендую. Мам эка эва. Предайся мне. Прими прибежище у меня. Я являюсь поддержкой и опорой для бесконечного множества джив. Прими прибежище у моих лотосных стоп и не бойся. Почему Кришна здесь говорит о страхе? Потому что Уддава, он придавал значение наставлениям шастр по желанию Кришны. Удава, он следовал шастрам. И потому что это было по желанию Кришны. Когда Арджуна разговаривал с Кришной, когда Кришна говорил Бхагавадгиту Арджуне, он тоже вдохновлял Арджуну задавать те или иные вопросы. И поэтому, держа Арджуну перед собой, он дал ответы всему миру. И таким же образом случился Рай Рамананда Самбад. По вдохновению Махапрабху Рай Рамананда давал те или иные ответы. И Удава сейчас по вдохновению Кришны, он испугался. То есть веды и все писания, они нас регулируют в Санатана Дхарме. Удава подумал, Кришна мне сказал уже, займи нейтральное положение и занимайся тем, что тебе свойственно. Занимайся деятельностью согласно твоей природе, держа меня перед собой. То есть без ожиданий совершай карму. А если ты будешь совершать карму с ожиданиями, тогда это будет предвзятая карма. Иначе ты разовьешь предвзятие, то есть, о, вот это мой сын, поэтому к нему отношение будет немножечко другим.
и подход в решении вопросов будет другим. Королева Виктория, она наказала своего собственного сына. Смотрите, это королева Англии, Виктория. И когда ее сын совершил какую-то большую ошибку, большое оскорбление, какой-то грех, тогда королева, она его осудила точно так же, как бы она осудила какого-то обычного человека. То есть она не посмотрела на него, как на своего сына. То есть иногда я говорю, что если мы поднимемся на такой уровень, по крайней мере, на уровень королевы Виктории, но сейчас ачарьи говорят, это мой ученик, ну в чем проблема, он там что-то сделал, не проблема. То есть мы даже не в состоянии встать на, занять нейтральное положение. Моя организация, почему ты так говоришь и так далее. Во время Прабхупады было 64 матха, и Прабхупада, он всегда стоял на, ну, занимал нейтральное положение. То есть кто может находиться на его уровне, на нейтральном уровне? И Прабхупада, он всегда только был заинтересован в абсолютном служении Гуру Варги, Гуранги. Это настроение чистого преданного. Бхагаван Шри Кришна подумал, если вот я сказал сейчас Удаве принять прибежище у моих лотосных стоп, он может испугаться. И Удава, он сказал, ты мне только что про карму говорил, как исполнять ведическую карму. Здесь идет речь о ведической карме. То есть Кришна до этого сказал, выполняй свои обязанности, выполняй ритуалы всякие, находясь в нейтральном положении. И также ты мне сказал, ты мне объяснил о том, как совершать карму ведическую. После чего ты мне сказал, что Удава, пойми, все, что ты видишь своими глазами, то, что ты слышишь своими ушами, что ты понимаешь своим интеллектом, это все майя, все иллюзия. О, Удава, будь осторожен. Разница в том, что когда ты спишь, ты видишь сон. Ночью, когда ты спишь, ты видишь сны. После чего ты просыпаешься и понимаешь, что это всего лишь был сон. Это не реальность. То есть в этом... Но то, что ты сейчас видишь, физически, то, что тебя окружает, ты этого не можешь осознать, ты проснуться не можешь, ты думаешь, что это реальность. Материальный мир — это тоже своего рода сон, кроме общения с чистыми гуру вайшнавами. Все материальные вещи, все влечения, все привязанности — это все майя. Удава, в этом заключается разница. Когда ты спишь по ночам, ты просыпаешься и понимаешь, что это был всего лишь сон. А живешь ты своей обычной жизнью, и ты не осознаешь, что это сон. Все, что вы, чем вы себя окружаете, будьте уверены, вас никто не спасет. Вам нужно развить стопроцентную преданность. И каждый день вам нужно читать страницу Чайтанья Бхагаваты. На это потребуется 10-15 минут. Каждый день вам нужно слушать по крайней мере одну харикатху и читать по крайней мере одну страницу Чайтанья Бхагаваты. И неважно, чем вы занимаетесь, может быть, вы путешествуете или еще что-то, чем-то занимаетесь, только в этом случае вы выживете, а иначе нет. All
Все это сон, придуманный умом. Ум поддерживает сон. Вы настолько глупы, вы принимаете прибежище в такой ненастоящей вещи. Когда вы в потоке воды, вы, если схватитесь за что-то нестабильное, что тоже плывет в потоке, то как вы можете спастись? Утопающий, он хватается даже за соломинку, чтобы спасти себя. Но вам нужно быть осторожными, вам нужно схватиться за что-то стабильное, чтобы вас поток течения не унесло. Но мы принимаем прибежище в счетах банковских, в муже, в детях, в дочерях, в сыновьях, но никто вам не поможет. Каждый из нас, мы все беззащитны. В любой момент мы можем все оставить этот мир. Глупцы, они принимают прибежище у нестабильного, у чего-то нестабильного. Глупцы, они принимают прибежище у нестабильного гуру, у нестабильного лидера политического. Но таким образом они не смогут выжить. Вам нужно понять это. И Удава, он запутался. До этого ты мне говорил о карме, а потом ты мне сказал, поведал о гьяне-йоге, увидеть, что все нестабильно в мире, существую только я, это гьяна-йога. А теперь ты мне говоришь оставить все и принять прибежище у тебя. То есть, чему я должен следовать в конечном итоге? И вчера я вам уже сказал, что Арджуна нашел себя в такой же ситуации, обнаружил себя в такой же ситуации. Ты мне столько мне всего рассказал, почему бы тебе не сказать одну вещь заключительную? Ты мне столько много всего наговорил. Скажи мне что-то одно, дай мне один путь, и я, чтобы я получил абсолютное благо, идя этим путем. И Бхагаван Шри Кришна ответил: глупый, я тебе дал, рассказал, поведал обо всем, но это не для тебя, потому что разные люди обладают различными уровнями, их положение не одинаково. Если я дам что-то одно, как все другие смогут этому последовать? То есть сначала каждый должен идти своим путем, что он может принять в свою жизнь, таким образом постепенно продвигаться. Те, кто принимает гуру вайшнавов, не от сердца, тогда течение майи, течение майи может смыть им их. Несколько дней назад я попросил одного преданного не ходить куда-то, не уезжать. И он уехал. Когда кама возникает в сердце, то вы не можете больше слушать наставления Гурудева и даже самого Бхагавана. Сейчас он даже не слушает Харикатху. Он захотел запрыгнуть в ад, и он не слушает Харикатху сейчас. И после того, как он совершил столько много служения, он совершил оскорбление, и сейчас все закончилось. Я не могу ожидать такого, что он выживет. Сейчас нет времени объяснить шлоку, с которой я начал. I can explain it next time. Try to accept everything from heart. 100% will come out successful. Or if you give some importance to material things, then I cannot give guarantee. Later I can die, but I can, last moment I can try to save you all. Last moment. This is my effort.